Девчоночки, родные мои, а вот и мое поздравление. Как вы знаете, я не люблю вот эти вот стандартные скачанные стишки, либо картиночки. Буду говорить от себя, как умею, от сердца. В общем, я вас поздравляю с Новым годом. Я хочу пожелать каждой из вас, чтобы улыбки не исчезали с вашего лица, чтобы глазки радовались, сияли, чтобы каждый день было вот что-то маленькое, незначительное, но оно вам дарило тепло, чтобы были яркие события, которые хочется вспоминать, чтобы не хотелось, чтобы они проходили, чтобы рядом с вами были самые близкие, любящие, добрые люди, чтобы вы почувствовали доброту и порядочность от людей, которых вы не знаете, чтобы вы каждый день удивлялись доброте людской, чтобы у вас дома было все самое доброе, чтобы дома детки были такие вот, у кого детки уже взрослые, чтобы они становились опорой, помогали, и чтобы прислушивались к вашим советам, чтобы всегда вы чувствовали, что вы семья. У кого деток еще нет, чтобы в скором времени появилось, если, конечно же, вы сами этого хотите. Девочки, я не буду говорить про этот год, хватит. Единственное, хочется, чтобы следующий год был еще лучше, потому что этот год не был самым плохим, однозначно не был, ну, во всяком случае, у меня. Я рада, что вы у меня есть, и не устану это повторять, чтобы также в следующем году ваши мужчины вас обожали, ласкали, дарили подарки, чтобы вы чувствовали себя королевнами, чтобы у вас настроение было бежать на тренировку, чтобы сил хватало бежать на тренировку, чтобы на работе был карьерный рост, чтобы у вас были стремления, чтобы вы ставили цели перед собой, задачи, решали, кайфовали от самого этого процесса. Я надеюсь, вы меня еще слушаете, не выключили. Даже не знаю. Хочу пожелать нам вернуться в нашу студию, чтобы мы уже не отмораживали попы на улице и не просиживали штаны дома. Хочу пожелать нам снять маски. Хочу пожелать нам видеть улыбки друг друга. Хочу вам... Это, наверное, даже не пожелание, а такой вот лайфхак. Слушать свое сердце, слушать свое настроение. Если вам хочется плакать, плачьте. Если хочется смеяться, смейтесь так, чтобы вы заражали окружающим своим смехом. Делитесь с другими с собой, своими эмоциями. Не держите все себе, будьте с открытым сердцем. И я уверена, что вы притянете также добро, которое вы излучаете. В общем, верим в доброту, верим в людей. И да будет год у нас крутой. И тут такое ту-ду-ду, шампанское, ту-ду-ду-ду-ду-ду, хлопушка, ту-дыщ, пш. Но это все не могу сделать, потому что Адамик спит. Ш-ш-ш. Материнское счастье. Люблю вас. Маникюр. Карантин.